...обещали со стороны застройщиков действия. Часть людей, которые выступают как активисты против. Мы провели два раунда переговоров, достаточно узков со стороны с активистами, застройщиками, с обоих сторон активисты и застройщик и я, к которому мы пришли к выводу, что идея решить эту проблему можно за счет проведения общественных слушаний. Поэтому огромное спасибо вам, что вы сегодня пришли и чтобы вы не безразличны в судьбе того, что вокруг вас. Теперь дальше. Буквально еще пару минут, после этого будут, будут вопросы, будут, я отвечу. Поехали дальше. Застройщик на сегодня принципиальная вещь, которую я с самого начала обговариваю. В зависимости от... Значит, у нас сейчас в законодательстве такая форма, как общественное слушание, не существует. То есть юридически да. это ничего не значит. Оно будет значить для меня, как депутата, который может в той или иной степени влиять на застройку. Объясняю ситуацию. Если вы сегодня своим голосованием большинством проголосуете за застройку, я не буду мешать застройщикам. Если вы проголосуете против застройки, я вам гарантирую, что я в ближайшее время вынесу вопрос о расторжении договора аренды с застройщиком в сессионную залу. Более того, при всем том, что это будет сложно, я попытаюсь этот вопрос продушить в сессионном зале. Далее, кроме того, если... Будет такое решение, я гарантирую, что они не смогут начать строительные работы, потому что без строительных условий и ограничений строительные работы они начать не смогут физически. Что они сделают? Я просто хочу полностью, чтобы вы понимали ситуацию. Они пойдут в суд. Проблема у нас юридическая следующая. Дело в том, что Киеврада выделила им землю, Черновецкий этот договор не подписал. Договор аренды земли между Киеврадой и застройщиком подписан судебным решением. Поэтому даже если Киеврада примет решение о расторжении договора аренды, они пойдут в суд и будут протестовывать это решение. Поэтому юридически, с моей точки зрения, ситуация 50 на 50 в наших судах. Но, говорю больше, они пойдут в суд с двумя миллионами гривен, которые они сэкономят на ремонте домов. Я говорю о реальности, которая существует, к сожалению, в нашей жизни. Неправильно! Коллеги, еще базар, раз. Я базар, говорю о реальности, не я не хочу, не чтобы вы понимали, понимали ситуацию. робы, Поэтому, не значит, еще не раз, не раз не ребята. наверное, мы не решили не таким образом. Значит, я сейчас буду просто модерировать служение. Значит, я предлагаю следующий регламент служения. Застройщик примерно... Сколько вам надо времени? Минут 20. Они презентуют свой проект, как они это видят. После этого... Коллеги, еще раз. Давайте Еще раз. Процедура будет абсолютно демократичная. После этого 20 минут... Вот, подождите. Значит, подождите. Идем дальше. Какой цирк? это клоунаду не Я После этого 20 минут Вопросы к застройщику. После этого свободный микрофон, который стоит здесь. Все смогут высказаться. Значит, по регламенту выступлений. Коллеги, я пытаюсь навести нормальный диалог. Не достала эта стенка на стенку между местными жителями. Я не хочу заводить дело до судов. Сейчас, я закончу, я закончу вы скажете. Сейчас мы будем дать информацию, какое количество людей зарегистрировано в зале. Раз. Потом, когда надеюсь, идет до голосования, мы сделаем одну простую вещь для того, чтобы не было никакой, никакой ситуации. Мы создадим счетную комиссию из представителей как за, так и против. Например, 4 человека. После того, как, чтобы вообще не было никаких вопросов, идет голосование, голосуют за. Пробежали девочки, собрали количество карточек. Где же съезженная комиссия? Пересчитали. А если Хорошо, ваше предложение. Значит, хорошо. Давайте сделаем так, ребят. Давайте для того, чтобы сейчас снять напряжение, я предлагаю, значит, еще раз, я вам гарантирую, что здесь будет абсолютно демократическая процедура. Я гарантирую, что все, все, кто захочет, но ну не избивайте меня, пожалуйста, что все, кто захочет, выступит, докажет свою точку зрения. Давайте спокойно проведем общественное слушание. Пожалуйста, давайте их не срывать. Мы все за демократию. Мы всегда кричим о том, что как это застройщик без общественного слушания проводит стройку. Дайте проведем общественное слушание. Еще раз! На застройки надо было Значит все, коллеги, а коллеги, я вас прошу, давайте порядок в зале. Ну, мы сейчас критиками ничего не закажем. Значит, уважаемые коллеги, начальник предзаказа я сказал застройщику, он показывает я свой проект, он имеет это, это право, да, имеет. Не Демократия. Демократия. Я, я представляю, кто мы будет представлять проект? Вы представляете?